Внуки мои, соколы ясные, гордые дети планеты Земля, годы и версты, пройдя не напрасные, с вами беседую я. Мы пережили горе и беды, ночи ненастные, знойные дни, боль отступления, радость победы. Мы для вас сделали все, что могли. Старого мира, сбросив обломки, юный и вечно дерзающий класс, вы, молодые друзья и потомки, не забывайте, помните нас.